храп у нас осложненный. И по диагностике у нас синдром обструктивного апноэ сна легкого течения у взрослого пациента. Что мы будем с ним делать? Первое. Это, скорее всего, будет позиционное лечение. Второе. Нам необходимо, чтобы пациент нормализовал свой вес, нормализовал свой режим дня, нормализовал режим сна. А потом мы будем проводить диагностику и смотреть, как у него получилось и какие у него результаты. В случае болезни ситуация может ухудшаться, поэтому контролируем все.